Самый главный вопрос это успешное выступление сборной, и наша страна э, во Франции даже официально быть единой семьей, единым коллективом. Уверен, что каждый из нас э, понимает ответственность в сегодняшнем дне то, что будет происходить во Франции. И э, я бы хотел поблагодарить ребят, которые сегодня вместе обсудили, но дальше по пару слов каждому мы, да, мы отпустить ребят готовиться к играм, а мы перейдем уже к конференции Слышно? Да, меня здравствуйте. А, смотрите, для нас приближается очень важный турнир, да, и... и смотрите, очень важный турнир для нас приближается, и... Мне бы хотелось, чтобы в нашей, нашей сборной царил мир и, и дружба. Поэтому я, я привык отвечать за свои поступки, за то, что я делаю. И нужно, нужно в любой ситуации оставаться мужчиной. И я, я признаю, то, что то, что я сделал в той игре «Динамо Шахтер» было, было неправильно. И, я, я полностью виноват, так что я надеюсь, что Тарас возьмет руку, и мы будем со спокойной душой готовиться к Еврею. Ну, то есть мы с Андреем э, сели, переговорили, все вопросы решены, э, все нормально. Мы обсудили то, что было, э, все сделано на эмоциях. Э, Надеюсь, это больше никогда не повторится, потому что нам все-таки долго вместе стирать, да, да, Бог, если позволит там здоровье, это сборной. И поэтому на этом как бы, конфликт исчерпан, и все, мы так, спокойно готовимся. Ну, там, что-то радуется одного Кубка, а сборная будет готовиться. Я уверен, что каждый из нас понимает сегодняшний уровень ответственности за сегодняшний день и за то, чтобы нашей команде и отправился на первый сбор коллектив единой душой, единой семьей. И я благодарен ребятам за то, что они, да, они игроки, да, они эмоциональные, но... И надо уметь иметь силы признать свои ошибки. Я очень благодарен за то, что наши ребята как раз являются мужчинами с большой буквы. Спасибо вам большое.